говорила, этот зверек с полосатой окраской напоминает американского скунса. Водится в Африке. Днем зарила скрывается в норах и расщелинах скал. Илистый прыгун. Илистый прыгун – самая настоящая рыба. Несмотря на то, что большую часть времени проводит на суше. Дышит он через влажную кожу, как и лягушка. Козерог – дикий козел с изогнутыми длинными рогами. Он пасется на высоких скалистых утесах и превосходно прыгает по горным уступам. Лемур. Лемуры – приматы с длинными полосатыми хвостами. Они умеют лазать по деревьям и даже умеют плавать. Взрослые лемуры питаются листвой, а малыши очень любят молоко. Муравьед обитает в тропических лесах. Питается он муравьями и термитами, вылавливая насекомых при помощи длинного и липкого языка. Также любит полакомиться виноградом. Намбат, этот маленький и робкий зверек, обитает в Австралии. Он целыми днями разыскивает гнилые деревья и достает термитов своим длинным языком. Акапи. Акапи – родственник длинношеего жирафа. Обитает в дебрях африканских лесов и питается листьями. Очень редкое животное. Поссум – сахарный летающий. Поссум очень похож на белку, но он гораздо лучше прыгает по деревьям. Он очень любит сладкое, питается цветами и сладким соком. Равнинная вискача. Вискачи живут в норах под землей вместе со змеями и другими любителями нор. Имеют склонность складывать у входа в нору блестящие камни, сухие стебли или перья птиц. Сетоникс. Сетоникс живет в Западной Австралии. Он родственник кенгуру. Днем он любит спать в тени деревьев, а ночью выходит искать корм. Табарган. Табарган – очень маленький зверек, который может высоко прыгать. Он прыгает так высоко, что его прыжки похожи на полет. Уакари. В амазонских лесах живет обезьянка, которую называют уакари. У нее яркая красная мордочка. Любит кушать разные растения. А у мадрилов красная попа. Филиппинский долгопят. Маленькое животное с очень крупными глазами. Он охотится ночью и дремлет весь день. Сбираясь по деревьям, долгопят буквально прилипает к поверхности подушечками пальцев. Хорек. Хорек принадлежит важным ушным зверям. Он селится в пустоты под корнями и норы. Очень подвижный зверек, любит охотиться. Цепохвостый медведь. Этот интересный зверек живет в Южной Америке. Он передвигается по деревьям, используя не только лапы, но и хвост. Он большой сластенец.